Иди сюда. Раз, два. Дальше. От меня пошел. Слева, справа. Оттяжку удар нет, на меня иди. Сюда. Оттяжка. Оттяжка вот назад. И удар. Ты. Слева другой. Слева. Справа. До конца проворачивай. До конца. Раз, два. Не сложно еще. Раз, два. От меня пошел раз, два. Видишь, что либо? Вот они твои берлоги-то. Ну что ты опять побудился? Пошел от меня. От меня пошел. Ногу отставь. Ногу. Боковой. Пошел крутиться. Ногу отставляй. Ногу назад. Раз. Уклон. Раз. Уклон. Раз. Руку что опустил? Бам. Вот он. Что уклон? Где уклон? Уклон. Руки. Раз, два. Снизу. Боковой. Смотри, куда идешь. Отстал. От меня пошел. Это поступательное движение надо брать. Оно самое основное.